Это цинк. Начинаем цинковать деталь. Минус на деталь, плюс на цинк. На цинк, смаченной тряпкой. Тряпка смочена кислотой. Делаем все аккуратно, дабы не замкнуть плюс с минусом. Вот видно, как цинк ложится на поверхность металла. Дальше цинкуем в таком же порядке. Так, зацинковали вал первичный. Теперь подшипники у нас встают с натягом. Если не доходит, нужно затягивать. Так, устанавливаем сальники. Так, предварительно немного подогреем, чуть-чуть прям посадочное место сальника, потому что на гараже у меня холодно, чутка прям, еще можно. Все, понял. Так, берем маслице, смачиваем борт маслом. Так. Потихонечку забиваем его. Хорошо, замечательно. Все, теперь нужно вставлять вал. Сняли старые подшипники с вторичного вала.
Теперь нужно произвести напрессовку новых подшипников на вал. В этом нам поможет газовая горелка, сами подшипники СКФ 6205 подшипник закрытого типа и роликовый подшипник 12204 с обоймой. Так, начинаем. Подшипник в масле, это очень хорошо. Прежде чем запрессовать его туда, нужно открыть одну сторону подшипника для попадания масла и выполнения смазочного эффекта подшипника. Внутри мы видим смазку. Смазку мы оставим. Не будем набирать. Запрессовывается подшипник таким образом. Сейчас мы продемонстратируем. Так. Устанавливаем сальники в переднюю крышку. Сейчас какой-то задир здесь есть. Беру сейчас его. Теперь устанавливаем сальник сюда. Проверяем, чтобы не было задиров внутри. Вот бывает, что на посадочном месте сальника есть задиры. Устанавливаем сальничек. Потому что предварительно смазываем маслом. Засаживаем сюда крепче. От руки заходит, слушай. Надавим немножечко. Блин. Конечно. Все хорошо, но сальник
Холода. Я вам скажу. Да, хотя... Хотя нормально. Пойдет. Если что, потом поменяю. Вот и все. Так, собираем первичный вал. Начинаем с первой передачи. Первая передача у нас вставляется так. Не забываем шайбу масла отталкивающую. Далее шестерню муфты буртом передней шестерни. Далее промежуточный сектор. Шестерня одинаковая, без разницы. Как он вставлял. Кстати, вот так, вот так. Блин. Далее. Блять, сука! Так вот, далее, что у нас далее идет? Что-то не найду его. Так. Далее идет у нас шестерня второй передачи. Она одевается вот этой шестерней, смотрит на первую передачу. Так, далее что? Далее у нас идет третья передача. Она смотрит на четвертую передачу вот таким образом. Вот своей шестерню смотрит на четвертую передачу вот так. То есть одеваем вот так вот. Ставим сектор. Так вот. Эта шестерня смотрит конусом на четвертую. Так вот. И у нас четвертая передача смотрит на третью. В принципе, здесь перепутать сложно что. И шайбу, конечно, не забываем шайбу. Вот. Передача собрана таким образом. Сложного нет ничего. Далее напрессовываем подшипники. Так, наносим герметик тонким слоем. Так вот. Короче, собрал я коробку. Это было очень тяжело. Еле попал в пазы.
Сейчас закручиваем. Проверяем на работоспособность. Вот наш новый крепеж. Буду закручивать на под шестигранники. Шайба водоворотная. Закручиваю крест-накрест. Обязательно. Переборщил, конечно, с герметиком что-то.
Так, все. В общем, собрал я, короче, коробку. Вчера дособрал его. Отбил себе все пальцы подбивал нахер. Все вот это. Это чудовище вот это. Это красивенько сделал на Балтике здесь. Шестигранники, все дела. Поменял сальники, подшипники. Что не доснял это. Это все вот там. Подшипники, сальнички. Ну и здесь осталось чуть-чуть. Сцепление собрать все, и поставить. Ура. На этот рычажок поставить. Ну все, сейчас установим коробочку на место. Вот она. Вот так вот. Испачкался, конечно, еще. Вот, сейчас закрепим ее. Так. Закручивать будем на самоконтрящие гайки с таким фланцем вот.
затянем, короче, коробочку. И можно дубасить, ехать по грани. Дубасить прям. Коробка вроде переключается. Что-то щелкает. Все. Вот так вот работает. Вот так. Кикстартер. Заводится нормально. Сейчас вот. О! Сюда. Да есть сейчас. Сейчас пробуем. Нормально. Все как надо. Все положено. Установил аккумулятор. Попытаемся сейчас завести его. Точнее, запустить это чудовище. Это дроческоп. Камера, мотор. Я уже забыл. Бензинчик пошел. Подкачиваю. Короче, все, запускаем. Бася, горит, все четенько. Дополнительный момент. Ебать, коробка шумит, пиздец. Что-то, короче, не так я собрал, блядь. Пизда, блядь.
делать рузак, там где траву, даже не знаю, хочу писать. Время уже, все, спать, ложи технику, все собираться. Сейчас, прикинь. Печку что ли топишь? Ты ёбнутый? Ложи все, приедешь, разберешься. Я же не знаю, как это называется. Печатать даже не могу. Да?